5 утра, поезд прибывает 7:20. Можно было еще 2 часа поспать. Но попался сосед, опять. Не знаю, некоторые спят, не обращают внимания. Но я проснулся и уснуть больше не смог. На весь вагон храпит. И тут непонятно, что лучше. Если вам попадется сосед, который храпит, или сосед, у которого вздутие живота, пишите комментарии. Вот послушайте.